Что, конец марта, погода как в мае. С дочурой выехали на маленький пикничок. Вон она. Передай приветы. Боишься? Правильно делаешь. Не, ну я умею, просто взять дорога такая. Ага. Каких-то 10 лет назад я здесь со старшей дочкой ездил через поле аэродрому Боровая. Сейчас уже еду туда же, но по велодорожке крутой. Йоу! Знаменитая наша бугристая дорожка, которую знают все велосипедисты города, наверное. Называется эта дорога Сиськи. И ведет она прямо к Лесному озеру. Мой попутчик отважно преодолевает бездорожье. Ой, ой. Сразу на камеру такая тяжелизна. Да. Вот косулины какашки. Рожек костра. Первый раз в жизни. Ага. Дай спички разгореться. Спичку держи ровно, а бересту сверху. Все, спичку бросай уже. Бросай. Ну бросила. Пускай уже горит так. Потихоньку. О. Сейчас это займется. У меня тоже уже. Все пойдет. Вот сверху ложим. Дай ему немножечко набрать силу. Вот так все. О. Эту можешь теперь тоже положить Вот она уже слегка. Вот базис костра у нас пошел. Все, надо открыть. Даже бересты тут дофига. Все. Теперь берешь, сверху ложишь хворост. Хворост. Вот он лежит. Вот это. Да, берешь так охапкой прямо и сверху Вот так. накладываешь. Да, Все, разбирайся. да. Ровно? Весь хворост, что ты мелочишься? Мысли глобальней, масштабней. Так. Ну, хорошо, сейчас поправим. Итак, костер зажжен, будем Вот он считать. начинает гореть. Да. Что ты чувствуешь в этот знаменательный момент? Счастье. Счастье? Да. Хорошо. И гордость. Ну что, костерок неплохо разошелся. А хозяюшка села строгать шампуры. Ну как, получается? Получается. Получается. Скоро будет все готово? Ну, у нас уже все готовы, остался один. Да? Ну отлично. Можно отдыхать нам Будем пока что. кушать, Кушать. готовить, Угу. чай пить. Хорошо. Ну что, нанизали колбасню. Сейчас хозяйка по одной будет ложить шампурики. Вот так? Давай. Дальше. Хорошо. С той стороны ложи. Там больше жару. Опа. Такой импровизированный мангал сделали. Так? Да. Хорошо. Начнем жарку. А, мы же с тобой хотели еще лучка пожарить, да? Как мы будем лучок жарить? Так же само. Ну что? Папа, смотри, божья коровка залюбовалась нашими. Чаек хорошо заходит на природе. Итак, Повар номер 2. берем колбаску. Колбаску. Сюда. Сюда. Кетчуп. Лучка Сначала лучок. немножечко. О, лучок такой прям. Дофига, нам не хватит так. Все. Кетчупом. Кетчупом это все. Без фанатизма. Вот такую полосочку. Все. Ой. Ничего страшного. Теперь начинай потихоньку подворачивать. Так. Теперь сыр. Сыр. Вот так? Вот так вот. И продолжай теперь крутить. Закручивай полностью. Теперь бери зубочистки. Две.
И ближе к краю. Так? Хорошо. Насквозь только. Ну покажи. Переверни. Ой. Ну не насквозь. О, вышло. Да. Молодец. Все. Ну как тебе тут нравится? Аппетит подходит? Да. Ну как? А. Получилось? Ага, колбаска уже. Очень вкусно. С огурчиком. С огурчиком. С огурчиком, знаешь, с огурчиком. О. Офигенная вещь. М. И пивасик А я с чайком. безалкогольный. Великолепно. Чаек. Вкусный. Как говорится, за ваше здоровье, господа. Сила.